Друзья, всем привет! Зашла в работу вот такая вот реношка. Капот будет восстановлен, бампер и крыло пойдут под замену. Ну и, собственно, что мы здесь видим? Ушел у нас усилитель, край усилителя. Его поправим. Менять, я думаю, смысла нету его. Верхняя стрела тоже ушла. Сюда ее ломанула. Здесь все у нас целенько, ну, за исключением вот этих вот моментиков согнутых. Это тоже все на место встанет. И после всех рихтовочных работ детальки накидываем на место, проверяем, чтобы все у нас было в зазорчиках. Ну, собственно говоря, капот восстановлен. Все у нас хорошо, все ровненько. Небольшие ямочки после рихтовки остались. Это все дело закроем эпоксидной шпаклевкой. Почему именно эпоксидной? Потому что у нее очень хорошая адгезия и она очень прочная. Ну и, собственно, слой здесь будет самый-самый минимальный. И вот так вот все выглядит по окончании всех работ. Машинка открашена, отполирована полностью и нанесен воск.